Всем привет! Сейчас я вам покажу, как надо чинить и красить детали. Возьмем пример повер. Бампер замена, будем красить бампер. Крыло ремонт с покраской, локальный с переходом. Имеем вот такое повреждение. Соответственно, бампер будет новый. Бампер уже клиент нам привез. Вот так вот он у нас выглядит. Сейчас его монтируем и будем наносить пластификатор для грунта. Потому что он пластификатор является грунтом, чтобы приклеить, так скажем, нашу базу пластика. Чтобы покрасить крыло перехода, надо будет снять фонарь задний, мы его уже сняли. Снимается он легко. Сворачиваем два болтика на 10. Это обычные болты. Ну, тоже естественно. И рассоединяем разъем. От этих вещей надо избавляться от лифта. Да нет, вот таким образом мы убираем. Бампер был гладкий. Иначе эта покраска может превратиться в красный цвет. Вышкуриваем до металла все наши места, где
Смещаем болгарочкой это все аккуратненько, чтобы у нас не краешек. Так, замонтировали и сравнили неровности вот эти краски, чтобы грубого перехода у нас не было. Они у нас практически уже ровные. Вот, небольшой рельефчик я чувствую, но самой вметины уже нет. Сейчас мы накидаем поверхность, будем выкачивать. Дальше поможем. То есть поверхность будет минимальное количество, очень тонкий слой. А не как все многие делают, что берут и дырку делают. Просто не шпаклевают. Надо делать вот так. Покрывали мы. Теперь будем искусственно сделали это серебро. И будем сейчас выводить. Все, плоскость у нас уже практически одинаковая. Правильный ремонт крыла или детали. По-другому, в принципе, делать можно, но не кустарно. Обычно это не делают грубо, сначала вытянуть дефект, исправить дефект, потом наложить минимум покрывки, минимум грунта и только тогда красить. Нашкурили мы 800 наждачной бумаги поверхность нашего бампера, так как это будет как раз нижняя губа, она не красится, поэтому мы не думаем. Накладка осталась на бампере целая. Сейчас. Вот эта накладочка все расширит. Мы ее просто замотуем и покрасим. Вот так у нас стяг у нас, как я говорил, мы убрали. Срезали мы все.
которые остались после наполнения где-то кусочек, они были уберут. Все, бампер готов обработать пластификатором и нанесем красочную покрытие. Так, ручка подготовили деталь. Оп, окрас. Вот эта часть у нас обклеена, она у нас краситься не будет, а будем красить. Кого еще все проводы. Скорее всего, здесь будем делать переход. Она отбита по краям. Валик проложен. Валик. Нам нужно для того, чтобы краска не попала в щель или сейчас бампер. И нужно просто его вместе. Сейчас мы отклеим машину. Если у нас не отклеим машину, зайдем просто переходим. Сейчас я вам покажу, как это все называется. Вот так выглядит покрашенный наш бампер. Сам процесс покраски я вам покажу в других видео. Как что красится. Как, ну, это крыло мы не переходом красили. Так что, да, не переходом. Стык хорошо подобрали, поэтому все у нас удалось и так. До следующего видео. Есть, да? Все, сейчас снимаю.